Какие бил свет припасни все над небом и землей. Yeah, Eu Но все прости не са, все водущего на земле, отвержиться, то я люблю смотреть в твои глаза. Слава, Богу, дорогие друзья, в миру. Знаете, прошел год по силу. И я, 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 знаете, очень ждал этой встречи. Я думаю, кто присутствующие все здесь, они ждали этой встречи. Но будет та встреча, которую, я думаю, мы все ждем с нетерпением. Это встреча с нашим Господом. И я сегодня искренне рад видеть всех вас, дорогие друзья, на этом месте. Вот это вот и есть плод на эти про... плод проповеди Евангелия, то, что мы сегодня находимся здесь. Я перед тем, как буду говорить, я хочу почитать слово Божье, которое написано в Евангелии от Марка, 8 глава, 34 стиха. И подозвал народ с учениками своими, и сказал им, кто хочет идти за мной, отвергни себя и возьми кресло и следуй за мной. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою ради меня и Евангелия, тот сбережет ее. Ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душество не повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Ибо кто постыдится меня и слов моих вроде это прелюбодейным и грешным, того постыдится и Сын Человеческий, когда придет во славе Отца Своего со святыми ангелами? Где-то месяца восемь назад я возвращался с милиционерской поездки домой и уже ехал с Житомира к себе домой, зашел, едем в автобусе, и там земляк ой, он неверующий, мы сели вместе, он спрашивает, где ты был. Я ему начинаю рассказывать. И вот в конце Житомира заходит в автобус два милиционера, один лейтенант, другой сержант, наверное, с города возвращались сели в автобус, и на весь слух в автобусе разговаривают матом, сквернословием. И вот так, знаете, стало как-то жутко. И вот проехали пять минут, я встаю поваря, к ним и говорю, вы представители власти! Ка, вам уже вам, не стыдно, говорю! Говорите, вы говорю, где находитесь? Здесь же не помойка, не модель Это же общественное место! И знаете, все люди полные, автобус людей, пожилые дети сидят. И никто не встал, не сказал. Люди воцарилась тишина, когда они утерялись. И вот они сразу все притихли. И я говорю людям, говорю, люди, почему вы боитесь? Почему никто не смог встать, сказать вот этим вот нечестивцам? И когда, знаете, я вышел уже мы вышли с этим земляком в своем поронке у нас, я где живу, и он говорит, ты говоришь, Сергей говорит, не бойся", говорит, вот так говорит, я говорю, а что я еще и не боялся. Почему я должен бояться? Я ему рассказал, ну слушай, я тогда читал такое предание за апостола Андрея, когда его он стал перед императором, и император ему сказал, слушай, друг, мы сейчас тебя распнем, что ты нам говоришь? влагаешь наши уста. Ты видишь, где вот этот крест, говорит, мы сейчас тебя распнем. И Андрей говорит, я не боюсь креста. Я давно распят. Я давно распят. Знаете, почему я должен стыдиться? Знаете, когда он умер, он должен был уйти на крест. Был такой момент, я, я верю, что когда дьявол шептал, Иисус, за кого ты идешь умирать? Ты видишь, того, Никишова, а не кишовый, он же не тут рассказывал про тебя. Он не стоит того, чтобы ты пошел. Господь говорит, я верю, Господи, Господь я знаю, говорит, я знаю. Придет время, когда он изменится. И я благодарю, дорогие друзья, если вот это плод веры. когда кто-то нам знает, чего мы должны стыдиться и бояться. Если действительно я вспоминаю, если мы не стыдились говорить, палата так же, я тоже не стыдился, я не был лучше тех двух милиционеров. Может быть, я не ругался в автобусах, но я тоже говорил такие слова. И почему сегодня мы должны стыдиться на эти, проповедуя Евангелие, сегодня, к сожалению, как мало верующих людей, которые боятся... Открыть уста и начинать свидетельствовать, проповедовать Евангелие. Этой зимой я ехал с умы. И в поезде на эти зимой, не так уж много народа, которые ездят, но в соседнем плоска через стенку, ехала молодая семья. И они постоянно, вот они ругались, я слышал, что там идет ссора. И я просто по коридору ходил, думаю, как бы, как бы в этот разговор, как бы в этот разговор мне умешаться и просил, Господи, мудрости, Господи, дай им, дай мне мудрости подойти. И вот я подошел к ним говорю: "Почему вы ругаетесь? Не ваше дело". Говорит муж: "Вы там едете, едете. Я говорю: "Хорошо, вы семья". И женщина говорит: "Мы уже не семья, мы говорит, едем разводиться". И я пошел, взял сумки, вытащил журнал нашей миссии и подошел, и говорю, я хочу вас, говорю, вам кое-что подарить дать. Оно пригодится вам. Я вам дал им журнал, сказал, кто я, что мы делаем. И сразу, знаете, сразу ссора улеглась. Сразу ссора улеглась. Я говорю, у вас такой ребенок, 6 лет ребенку, мальчику. Я говорю, давайте я за вас повалюсь, за вашу семью, за вашего ребенка. Все уже поздно. Уже все разрушено. Я говорю, знаете, когда приходишь к Господу, Он пришел, чтобы разрушить дела дьявола. Пришел, чтобы неровные пути да, сделать э, ровными. Чтобы кривизны выпрямились. Он, говорю, пришел для того, чтобы спасти, говорю, вот и вашу семью. Я с ними поговорил, я помолился за них. И жена говорит, такие проблемы, вот такие проблемы у меня, такие проблемы. За квартиру тоже нечего платить. А я еду, знаете... У меня один раз был на обратный путь только с финансом. И я слышу, Дух Святой говорит, дай. Я пошел в сумму и таску 150 гривен. Я говорю, я того можно за квартиру отдать. Я вспомнил слова, слова матери Терезы, которая говорила, что вы сделали для людей, то вы сделали для меня. И прошло время. Знаете, дорогие друзья, когда я ехал назад уже был там. И на служении, знаете, я не думал, за что я поеду назад, Ну что как-то вот не было такого вопроса, не стояла такая нужда. Но в конце служения один брат вызвал меня на улицу говорит, брат, я хочу говорит, что кое-что тебе спросить. Я вышел, и он мне говорит, вчера я молился, Господи, кому мне пожертвовать десятину? И Господь сказал, завтра приедет, говорит, миссионер евангелистская, отдашь ему, и он дает мне 500 гривен. Знаете, дорогие друзья, как стало сразу найти и радостные слезы на глаза, и говорит, Господи, я рад ничего не стоящий, но ну, он ну, позаботился обо мне. И прошло время, где-то через неделю две эта женщина Ла -Ла Лариса звонит мне, говорит, Сергей Иванович говорит, я говорит, хочу вам сказать радостную весть. Они с Пирятина, Полтавская область. Мы, говорит, пошли, говорит, в цепь. мы говорит, покаялись, говорит, с мужем мы муж сейчас, говорит, уже третий раз, говорит, читает журнал «Новая надежда», как и вашу говорит, статью, говорит, еще раз про любовь. Почему-то, его там так это затронуло. Я ради не говорю, что, я написал, ну, написал, эту статью, просто хвалящийся хвалить Господу. Я знаю, что без, без него не было бы ни этих встреч, ни в поезде, ни в автобусе, не было бы ничего. Мой без, без него бы где-то там не стоял. И было бы написано, возможно, и мое имя, как написано многих моих друзей, которые умерли в молодом, в молодом возрасте. И сегодня, знаете, как я могу стыдиться, когда он, знаете, слышит все, и он обращается, знаете, говорит, кто постыдится меня, возьми крест, говорит, и следуй за мной.